он глядел, а в кулаке сжимал он маску. Но кто-то крикнул: друг, привет! Повеселился ты немножко, такой веселый в хмурый день. Как можно быть таким несчастным в черном цилиндре, в наряде старинном? Город на праздник путник очень спешил, по горам пробирался и улыбался, но камень сорвался в пропасть горных вершин. Проходимец поднял взгляд и грозным голосом ответил: если бы замучить, был бы рад, и от того я так не весел, я в маске рыжей обезьяны на праздник вам попасть мечтал, когда мне камень окаянный, что мне на голову упал. В черном цилиндре, в наряде старинном, город на праздник путник очень спешил, по горам пробирался и улыбался, но камень сорвался в пропасть горных вершин. Панки хой!